8 марта вас, девчонки. Смейтесь весело и звонко. Все обиды нам прощайте. Сами нас не обижайте. Вы шпаргалками делитесь, улыбайтесь, а не злитесь. Скажем честно, мы сейчас очень скучно жить без вас. Вас с осенним праздником, девчонки прелестные. Вы такие разные, милые, чудесные. Да. Иногда забавные, но всегда красивые. Оставайтесь главными, самыми счастливыми. Девочки наши, просто класс. И мы спешим поздравить вас с чудесным праздником весны. Здоровы будьте, сил полны. 8 марта наступила, чудесный повод подарила. Девчонок наших поздравляем и много счастья пожелаем. Улыбок и смешинок, что хватило вам на целый год, чтоб получалось все всегда. С 8 марта и ура! Дорогая Настя, ты красавица известная, но застенчивая порой. Каждый мальчик, если честно, хочет встретиться с тобой. Только ты не замечаешь, на мальчишек не глядишь, на звонки не отвечаешь, биологию изучишь. Скромная женщина украшает, это знают все давно. Только это нам мешает пригласить тебя в кино. Дорогая Соня, словно солнце и лучишь, ты тепло и доброту, доску вымыть помогаешь, соблюдаешь чистоту, если яблоко в портфеле непременно уложишь, тем, кто сами не успели, всю контролю решишь. И домашнее задание мальчика списать даешь, пригласим бы на свидание, но боимся, не придешь. Дорогая Маша, хотим Марии пожелать. С 8 марта день прекрасный. Саму себя не предавать, не унывать и мыслить ясно. Пускай здоровье навсегда придет и принесет удачу. Любовь долгие года, и все, что в жизни многое значит. Дорогая Ира, бьют на идея ключом, любишь поиграть с мячом. Ты физрук не пропускаешь, даже ставлю на урок. А на лыжах так гоняешь, что физрук догнать не смог. В волейболе, баскетболе ты одна за четверых. Утром ты ложь за руку, после души само собой. А открыв твою тетрадку, восхищается любой. Аккуратные странички так красиво написать. Ну а мягкие листочки можно даже не искать. Саша, тебе пожелать в этот праздничный день счастья огромного в жизни твоей, чтобы каждый шаг вызвал восхищение, опасно навелось, изящнее, точнее. Пускай в ритме танца твоя жизнь идет, наполнится множеством ярких моментов, ведь столько всего впереди тебя ждет, особенно творческих экспериментов. Очень любишь ты общение, мне вопрос летает с кем. Очень сильно настроение поднимается за кем. В смс-ках обсуждали, кто куда и с кем ходил. А потом не понимаешь, что учитель говорит. Целый день, целый вечер в интернете на привет в контактах. Спать ложишься на рассвете, подходите, я не буду. Дорогая Алиса, ты со мной спишь в школьном поле. Ведь едва откроешь рот, слышно даже в коридоре. Всем понятно, кто поет. Песнь раздельно обожаешь, в караоке ты звезда. Евровидение мечтаешь, выйти подрастешь когда. Много знаешь песен разных, от частушек до хитов. Делать это день прекрасно, на руках носить готов. Дорогая Вика, каждый день с прической новой в нашу школу ты едешь. То с косичкой двухметровой, то под бляшки ты завьешь. То с прямыми волосами перекрасишь их опять. Перед зеркалом часами ты готова простоять, красишь губы и ресницы. Маникюр за 5 минут, в школе даже выпускницы взять урок тебе идут. Дорогая Соня, если вдруг подвалятся брюки, точно мимо не пройдешь. Вмиг возьмешь иголку в руки, дырку мастерски зашьешь. Вечерами не теряешь, даром времени она лепит, вяжет, вышивает, жизнь фантазии полна. В гости к ней зайти мечтаю, на худок и на блины, напроситься, как не знаю, помолите, пацаны. Дорогая Настя, ты пока не оценила скрытый свой потенциал, снова двойку получила, вместо грамма ты похвал. Много разных дней считаешь, география сильна. Руку зря не поднимай, что, 12 не нужна? Вот еще бы не лениться, вас задание выполнять. Стало лучше б ты учиться, лишь 12 получать. Дорогая Яна, ты поесть не успеваешь, не заходишь в интернет, день и ночь сидишь, читаешь, времени на танцы нет. Все бегут на дискотеку, обижая коллектив. Ты идешь в библиотеку, взял уже вещи детектив. Ты не мало прочитала, интересных толстых книг. Самый мудрый в классе стала, видит каждый ученик.
шоколада, любишь кошек и собак. Попугаев тоже рада, без мышей и крестника. Ты животных обожаешь, кормишь птичек из окна. И собак не забываешь, пища им всегда нужна. А котлеты в столовой ты в карман только кладешь. Громко лает пёс дворной, если ты домой идешь.